Результат невтішний для команди, але чи не було ось такого бажання наприкінці поєдинку, коли було призначено пенальті? Все ж таки, ну витясне не вболівали ви за нічию, скажімо так, вперше і в у цьому поєдинку? Нет, ну мы, конечно, мы не играли на ничью, понятно, что шахтеров это ничья устраивало. Они второй тайм практически вообще уже до, на быстром переходе из обороны в атаку. Но хочу вообще коснуться судейства. Потому что любой контакт, любая какая-то любая борьба, сразу свисток. Или в одну, или во вторую сторону. Никакой динамики нет игры. Если там нужно уже на самом деле. Э боятся конкуренции, да нет вопросов, пусть играют между собой там и все, потому что в конце начали валяться, но это, ну, судейство меня просто сегодня поразило. Я говорю, судья, почему ты не даешь бороться? Он говорит, что они поубивают друг друга. Футбол – это страсть, это борьба в первую очередь. А когда свисток, свисток, желтая карточка, желтая карточка, никакой динамики нет игры, понятно, что темп сбивается. Можно провести быструю атаку, свисток. Даєш карточку у нас ну, это на сміч стається. Ну, це взагалі бізобразі деле. Якщо бояться судити, то смисл тоді. А якої борьбі можна говорити тоді? Сьогодні в матчі було загалом небагато небезпечних моментів. Як біля одних хворіт, так і біля інших воріт. Це все ж таки результат ось цього рваного темпу, про який ви сказали, чи того, що команда Пауло Фонсек ну, максимально намагалася закрити всі вільні зони і зіграти, що називається на 0-0. Ну... Но... В первую очередь, то, что касается нашей игры, ну, мы играем практически сезон без нападающих, без чистых нападающих. Вербич играет в его позиции, и понятно, что это не его позиция. Вот, усилить нападение именно атаку, да, где-то, и если большой форвард был, тот же Сол, да, вот эти передачи, которые э, Карлос Депена отдавал, да, вообще классные, да, ну вот это хлеб нападающих, нету у нас нападающего, вот именно усилить и вот такого плеймейкера 10 номера, да, Коля Шапаренко старается, понятно, что хочет, но все равно здесь вот нам нужен более такой креативный игрок, но в принципе понятно, что Шахтер больше закрывался, особенно во второй тайм, вот, и, да, хотели там и тоже же Швили обострял игру, брал игру на себя. Но говорится, может быть в конце надо было свалиться на обычный навал, но нет нападающего тоже, который бы цеплялся за эти мячи, сбрасывал. Ну играли, выложились полностью. Так что я ребятам сказал, что выше голову мы будем бороться до конца. Понятно, что сегодня ничья это в пользу Шахтера. Ви багато кого здивували, випустивши Карлоса Депену у стартовому складі? Якщо абстрагуватися від результату гри, чи можете ви сказати, що особисто для себе ви вгадали із вибором гравця на позицію лівого атакувального півзахисника? Но вот он именно, что он атакующий полузащитник, и вся острота, которая была, да, он доставлял мячи, при том плотность передач, нацеленность этих передач была очень э, такая эффективная, можно сказать. Если брать даже с тем же, с, э, в, почему Ситлей не вышел, но ну, простая статистика. 19 игр, один мяч, одна голевая передача. но вот, цифры. Там кто-то говорит какие-то ожидания гола, да, там, или еще что-то, там пас в третью зону. Но вот ДП на сегодня вышел, да, у него был в первом тайме момент, когда он должен был быстрее сработать, сыграть на Вите Цыганкова. Но это эпизод, да, такие эпизоды нужно а, выжимать максимум. Но он сыграл да, достаточно эффективно именно в атаке.